Всем привет! Вы на моем канале Dalston Kingston Station. Вот так у нас тут. Вот там центр Лондона. Туман, дождик. Ну, ничего. Ну, так посильнее стал дождь. Ну что, капюшончик натянем, изучим ассортимент. Вот видите, уже открываются магазины. Так что... Кто-то уже завтракает под дождем, сидит. Вот так. Спасибо, что заглянули, спасибо, что посмотрели. До новых встреч.